Приветствую всех на своем канале. Сегодня у нас продолжение теста замков фирмы Master Lock и на обзоре замочек 6 уровня безопасности фирмы Master Lock. Значит, замок, как вы видите, навесной, и вскрывать мы его будем обычными клюшками. Профиль ключика вы можете видеть здесь. И давайте его сразу же пробуем открыть. Так, если эта штука вытаскивается нормально, тогда будет и вам хорошо видно, и мне нормально работать. Значит, мы ставим натяжок, делаем натяг по часовой стрелке, беру клюшку и потихонечку пробуем продавливать пины. Беру другую клюшку, потому клюшка, значит, нужен более загнутый носик. Передавил пин, сбрасываю, опять беру клюшку с менее загнутым носиком. Так, один есть, второй. И мы увидим первое вскрытие этого замочка. Давайте мы его сейчас сразу протестим, посмотрим на уязвимости, которые, возможно, есть у этого замка. Значит, мы видим, замок закрыли, и у нас имеется здесь шарик. И вот мы должны проверить, шарик этот углубится при надавливании, или же он, потому как замок закрыт, будет стоять на месте. И мы видим, что шарик полностью спрятался. Вывод: значит, этот замок можно открыть лепестком, либо же ударом по торцевой части. Но мы этого делать, конечно, не будем. Мы заново его закрываем, берем опять натяжок и давайте проверим еще раз, попробуем вскрыть этот замок. Возможно, это была просто случайность.
И мы видим повторное вскрытие этого замка. Значит, приняли решение открывать эти замки по мере сложности, и поэтому в ближайшее время у нас пойдет тяжелая артиллерия. Это 8, 9 и 10 уровень безопасности. Посмотрим, как те замки выдержат. Вот. Ну а на этом мы пока видео заканчиваем. Если оно было полезно и интересно, ставим лайк, подписываемся на канал и все вопросы задаем в комментариях. По возможности постараюсь ответить. Всего хорошего.